Народ, всем салют, снова рад вас приветствовать в новом видео. Вот мой кубик, который приехал со мной из Украины. И также я привез тут кое-каких жителей и привез еще кое-что. Также в самом аквариуме, видите, кое-что тут есть. Вот так вот, кстати, я его и вез. Сейчас посмотрим, что там находится. И также расскажу и покажу, что в этом ведерке. Итак, вот начнем с жителей. Это улиточки. Киломелани. Видите тут. Это то, что у меня осталось. Размножаются они очень крайне медленно. И за все время, сколько они у меня, вот только 2 или 3 улиточки появилось. Вот представьте, какая скорость у них размножения. Ну, это немножко тут растений впоследствии положим. Сейчас всех освободим, потому как, ну, реально, они уже тут намучились за время дороги, которая заняла длительное время. Но кубик, как вы увидели, акваэль, помните, он участвовал как-то уже в одних из моих видео. Может, кому-то будет полезно посмотреть вообще, как я вез и что я взял. Кстати, если хотите подробно, я там еще кучу всего набрал. Если хотите увидеть, напишите, сделаю. Лампу взял, но это акваэлевская идет, родная. Смотрите, что еще прихватил. Коряшки. Я думаю, что-нибудь мы впоследствии, там, какую-то композицию все-таки сделаем. Тут еще коряшка. Ну, в первую очередь я сейчас хочу спасти растения и улиток выпустить. Да, ребят, аквариум не бывает один, он бывает первый. Да, как есть такая поговорка. Я взял тоже аквариум, чашку Петри для кормления. Все это было вот так в халате завернуто. От запчасти падают немножко запчастей. И у нас тут еще мочалка, тройник для всех дел. Ну, это штанишки и подложка. На этом все. То, что привез именно в этом аквариуме. Но не все оборудование, которое есть у меня. А, кстати, я же вам не показал, что же там, в том ведерке. Наверное, там, пожалуй, все самое интересное. Так, ну, устанавливать просто на подложку, ничего военного нету. Ну и вот, что тут в ведерке. Это, ребята, грунт, то, что модный, JBL-овский. Я думаю, многие его знают, этот грунт. Вот мне, честно говоря, он очень нравится. Сейчас кто-то спросит, почему. Ну, он легкий, да, это просто глина. Это Монада, ребят, JBL Монада. Простой грунт, легкий, без заморочек, без закисаний. То есть вы насыпали, он у меня с аквариума, в одном из аквариумов был, вот его я и привез. Сейчас просто добавим водички, поставим лампу, растения выпотрошим, что там остались, ну и выпустим улиточек, пускай уже ползают. Еще надо чем-то закрыть будет фильтр, поставим фильтр какой-нибудь, посмотрим. Пока композицию никакую думать не хочу. Еще, знаете, с дороги, пока еще голова толком не соображает, ну, а делать что-то надо, так сказать, спасать своих гидробионтов и растения, потому что они очень долго были в не очень хороших условиях. Тут я вам расхваливал только что вот такой вот грунт классный. Все, JBL Монада, мне нравится. И посмотрите, что он просто плавает сверху. Я надеюсь просто, что он высох и сейчас плавает, но впоследствии он все-таки опустится. Ну, потому что мне это вообще не нравится. Достаточное вот количество, просто поверху плавает. Видно, есть внизу, но вверху тоже много. Так, ребята, лампа тут акваэлевская, которая шла в комплекте. Также поставлю помпу акваэлевскую. Ну, честно сказать, брал еще фильтр, но я не могу его найти. Может, в
суматохе где-то он и подевался. И надеюсь, что в конечном результате вот этот весь грунт осядет. Свет буду включать через таймер, который тоже привез с собой. Поставлю его на 4 часа, чтобы он 4 часика работал для начала. Так, ну фильтр я уже включил, освещение работает. Я вот не знаю, что тут еще осталось живым из этого пакета растений. Честно говоря, столько пути были, столько границ пройти. И тут и жара была у нас, и холод, снег. Представьте, это все пережили вот эти растения. Ну, те, кто не видел тот видосик, где я ехал с Украины сюда, посмотрите. Я думаю, будет интересно увидеть все. Ну, ух ты, запах, конечно, пошел не очень, если так, по чесноку. Вот такое. Ну, в принципе, на вид вроде как еще живое. Будем смотреть, что оно будет получаться. Надеюсь, ну, есть вот желтый, конечно. Ну, ничего, сейчас по чуть-чуть, я думаю, отойдут. Свет тут нормальный, вода, надеюсь, тоже для растений будет нормальная. Конечно, различия есть, но должно быть все в порядке. Вот. Некоторые, конечно, вообще уже такие ароматные и желтенькие. Ну, потихоньку восстановим, будем искать тут еще аквариумистов, будем делиться растениями. Я думаю, что у нас со всего мира люди, поэтому что-то да как-то найдем обмен. По поводу того, как пропустили на таможню со всем этим, в принципе скажу, что, ну, может, если бы у меня там был какой-то объем большой растений, каких-то креветок, рыбок, то были бы проблемы. А так, посмотрели, ну что там, вот, жменька того, жменька сего. Я сказал, что просто вот там, это так, чисто вот для аквариума там, положить пару улиток, да пару растений. Ну, причем сказали, типа, водоросли. Ну, что, как бы людям все равно, водоросли, растения. Я не стал с ними сильно спорить. И как бы говорю, да, темновато, да, теперь в аквариуме. Не пробивает толком из-за коряв этих, из-за вот этого грунта плавающего. Ну, я надеюсь, сейчас фильтр погоняет чуть-чуть. Оно намокнет, и все-таки оно будет нормальным. Ну, а тут, в принципе, вода нормальная, так что я с водичкой туда опущу. Вернее, вылью. Хотя тут, конечно, не очень вода, но бактерии есть. Это, как я говорил ранее, это мне просто надо спасти их. Они до этого уже жили. Получилось так, что я посливал аквариумы. И оно мне так вот в тазиках там. А улитки впоследствии вот в баклажке. Они неделю, наверное, жили. И как бы я их не кормил, ничего. Дорога ж. И вот такая вот получилась история. Ну, все это такое. Дело наживное. Я рад, что хоть вообще пропустили. И что они у меня доехали. Хоть немножко не очень хорошем виде, но все же. Сейчас туда-сюда восстановится. Так что, кто есть поблизости, вообще, свистите, пишите. Я думаю, что как-нибудь встретимся, пообщаемся и будем туда-сюда меняться, помогать друг другу. И глядишь, что-то дельное из этого получится. Да, конечно, темновато. И добавим, ребятки, еще аквасейф. Это у меня остался бесплатный. Только не надо писать, что это реклама и тому подобное. Аквасейф — это реально проверенная штука.
А так как аквариум вообще свежий, то я для перестраховки, все-таки чужая страна, я не знаю, что тут по параметрам воды и как оно что будет. А то вы такие у нас ребята. А то вы тогда, когда мы с Димой снимали про фильтры, написали в комментариях: вот, реклама Fluval. Ребят, Дима рассказывал про свой опыт и про те аквариумы, которые он использует. Это не реклама, он реально поделился своим опытом. Вот те фильтры, которые ему нравятся. Поэтому, ну, глупо писать об этом. И по поводу фильтров EHM. Да, ребята, возможно, они самые крутые. Я, честно скажу, я их не юзал, у меня их не было. Но наслышан о них, о том, насколько они классные, прикольные. Ребят, ну у нас их не используют. Вы там типа топ номер один, что вы там типа Fluval придумали. Ребята, если взять вот всех моих знакомых, большой круг, вот сколько вы сами видели в моих роликах, много людей, которых не участвовали в ролике, так общаемся. Но нет у меня людей из Украины, у которых стоят фильтры EHM. Реально нету. Ну, может, кого-то там забыл, у кого-то один или два, ну максимум из всех тех. Поэтому писать, что вот они там самые популярные, мы рассказывали про самые популярные, и Дима рассказывал именно со своей точки зрения. Поэтому, ну, надеюсь, кто умный, тот понял, ну, а остальные, извиняйте, никого не хочу обидеть, просто объясняю ситуацию. Ну, а мы продолжаем дальше. Вот, кстати, по поводу вот этого кубика, вот он мне реально очень нравится. Фильтр, вообще кубик, ну, классный, тут ничего не скажешь. Сам аквариум мне нравится, как склеен, все классное. Ну, конечно, с фильтром там еще можно было немножко что-то придумать, можно было что-то другое. Лампа мне нравится, вообще условия для растений тоже, ну, все как бы внешне нравится, пока не течет, пока слава богу. Но, так как знаю, не только у меня есть такие кубики. Вот у нас у всех одна и та же проблема. Я думаю, у кого есть такие кубики, тоже об этом знает. Да, вот эта штука, она почему-то вот как-то не очень хорошо тут сделана. Вот все классно, ну все прикольно. Ну как вот эту пыпочку так плохо приклеить, что она просто отпадает. Причем вот у меня задние держатся, все в порядке, а вот передняя, пожалуйста. Потихонечку водичка фильтруется, сейчас она уже более прозрачная становится. Видите, тут Буцкий у меня поместил, Анубиас, еще есть папоротники, там всего понемножку. Криптокарина, Парва, Ричи, Амана, тут еще мхи есть, ну, по-моему, мхам уже все, они уже приехали, но остальные более такие покрепче. Не смотрю, так еще более-менее, хотя такие же, знаете, берете на ощупь, они не очень, так скажем, вот такие слизкие улиточки, Челомелания, они уже расползаются, осваивают территорию. Надеюсь, они тут начнут размножаться нормально, потому что, ну, дома они вообще еле-еле, душа в теле. Кстати, отсюда можно отправлять практически все, то есть таможня, ну, пропускает отсюда. А вот если сюда, то, конечно, есть проблема. Ну, посмотрите, я только что с вами глядел в камеру и увидел, тут есть одна креветка. Реально там плавает. Я не знаю, может, кто-то увидел, но теперь я ее потерял в поле зрения. Вот, слышите, там колокола или что-то такое. Сегодня, наверное, праздник какой-то. Ну, будем ждать.